Це програма де слово на СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні гості нашої студії лідер організації Східний корпус із міста Харків Олег Ширяєв. Вітаю, Олеже і лідер сумської організації Східного корпусу Денис Сокор. Денис, вітаю вас у нашій студії. Я знаю, ви щойно тільки повернулися із майдану Незалежності, де проходив марш національної гідності у Києві. Розкажіть, будь ласка, які лозунги там лунали, і з якими настроями власне повернулися. Ну, самый основной тезис, который был, это объединение националистических движений Украины. А в этот э, день объединился Национальный корпус, э, правый сектор и партия Свобода. То есть э, основная, основной посыл был такой: не нужно делить патриотическое движение на много маленьких сегментов. Нужно объединяться для того, чтобы, во-первых, подать пример остальным, что в объединении мы сильны. Во-вторых, то, что объединение может привести к более глобальной нашей работе. В принципе, вчера мы это показали. Андрей Белецкий выступил с основными тезисами меморандума между организациями в Верховной Раде и довел следующие требования, что стоп продажи сельскохозяйственной земли, стоп работе российского Російських банків, російських підприємств, СТОП роботи з окупантом. Тобто, есть основні основные які були вчора вчера доведены. Денисе, чи багато представників саме сумської організації, побували в Києві? В составі 400 чоловік. Ми виїхали і ви сьогодні з утра вернулися. Я вас зрозуміла. Олеже, розкажіть, будь ласка, детальніше про діяльність східного корпусу. Я знаю, що ви започаткували цю організацію, що створена вона у Харкові. Расскажите про то, как она создавалась и чему вы решили открыть такие филиалы у Сумах? Организация «Схидный корпус» была создана в 2014 году ребятами из Харькова, потому что вы знаете, что в Харькове была тогда очень тяжелая ситуация. Так называемая подрывная акция под названием «Русская весна» имела начало из Харькова, позже продолжилась в Донецке и Луганске. То есть Харьков на тот момент был наводнен сепаратистами, это угрожало территориальной целости Украины. Это были сепаратисты, завезенные из соседних областей, то есть Белгородской, Ростовской, Курской, Воронежской. То есть, это были в том числе и харьковчане, которые были настроены. У них были сепаратистские настроения. То есть было захвачено ряд зданий административных. И уже на тот момент была информация, что сепаратисты в городе находятся с оружием, им надо было как-то противостоять. Мы вокруг себя консолидировали друзей, единомышленников, тех людей, которые были готовы взять в руки оружие, бороться с пособниками оккупантов, с так называемыми харьковскими партизанами, которые долгое время терроризировали и область взрывами там и так далее в том числе коммунистическая партия не давала покоя, они постоянно выходили на митинги с провокационными разными требованиями, заявлениями. То есть вокруг этого всего э, создавалась определенная такая, знаете, проукраинская позиция, и схидный корпус выступал как основной такой элемент безопасности и защиты Харькова области и харьковчан. Вот. Начиналось все с того, что мы создали, ну, скажем так, неформальное объединение, назвали его схидный корпус. Почему схидный? Потому что действовали мы в восточной части Украины. По почему корпус? Потому что, ну, на самом деле непонятно, сколько корпус имеет с собой какой-то размер. То есть это армия, то есть армейский корпус, либо это какой-то, знаете, там, корпус разведки там, и так далее. То есть позже, когда, знаете, началась уже такая откровенная экскалация конфликта на Донбассе, из ребят из общественного объединения «Схидный корпус» было сделано боевое подразделение «Схидный корпус», которое было 38-м по счету добробатом в системе национальной полиции ныне. В зоне АТО «Схидный корпус» отличился своим участием в Широкинской операции. То есть это совместно с полком АЗОВ была проведена операция по освобождению и зачистке населенного пункта Широкина. Чем знаменательно это событие? Тем, что тогда был так называемый Дебальцевский котел, и операция в Широкино, она, знаете, была первой наступательной операцией в тот период, уверенно проведенной с минимальным количеством потерь, в результате чего был освобожден Населений пункт Широкіна і у як стратегічна висота перед Маріуполем. Дивіться, розкажіть, будь ласка, чи брали ви участь у зазначених операціях, і можливо, чи були там сумські хлопці? Як сталося так, що ви також вирішили доєднатися до східного корпусу? Я не, не был бойцом подразделения Схидный корпус я был в 15-м отдельном мотопехотном батальоне, который мини в 58-й бригаде нашей Сумской. Вернувшись с зоны АТО, я понял, было четкое понимание того, что враг есть как внешний, так и внутренний. И э, здесь тоже можно сделать, провести немало работы. Э, по остановке вот таких всяких разжиганий очагов сепаратизма у нас в Сумах, чтобы не было ни в коем случае никакой Сумской Народной Республики и всего остального. Начал следить за деятельностью многих общественных организаций. И вот одной из них была деятельность схидного корпуса в Харькове. Ну, я понял то, что эти люди, и я с ними единомышленник, приехал, познакомился лично вот, с Олегом Ширяевым и было принято решение перевести работу, расширить поле деятельности и по Сумской области. Вот теперь мы движемся вместе к общей одной цели: чтобы у нас были в стране люди, патриотически настроенные, они ни в коем случае псевдо или настроенные на взаимоотношения с Российской Федерацией и так далее. Східний корпус у Сумах активно заявив про себе перевірками з Укртрансбезпекою міжміських між міських перевізників. Сумчанам ці перевірки запам'яталися масовими бійками і рейсами, на які люди не змогли потрапити. Олеже, чи в курсі ви цієї ситуації і чи взагалі схвалюєте такі методи боротьби за правду? Конечно, я в курсі ситуація. Ну, смотрите, то есть мені звестно ребята і східного корпусу не являлись причиною конфлікту. То есть на самом деле на конфлікт спровоцирували на сил, на тот силовий сценарій, который получився в результаті. Цього не нужно делать, ведь ребята відставили свою позицію. грамотно в юридическом ключе, то есть они ни в коем случае не провоцировали никого на конфликт. Вот какой момент. То есть, конечно, если есть определенные нарушения, во-первых, во-вторых, если есть жалобы граждан, а они были, то нужно обращать на это внимание. Дениса, саме с этой ситуации, удалось вдалося досягти какого-то компромиссу и результату тех активных проверок, про которые мы ось розповідали так давно и говорили в этой студии про них? Конечно, да. Создана рабочая группа, в которую вошли все члены так называемого конфликта. К этому были, присоединились депутаты Верховной Рады города Сумы. Есть четкое теперь понимание, то, что с 2005 года много кто этим хотел заняться, ну и как это выглядело со стороны, нас мало интересует. Главное, чтобы сумчане почувствовали улучшение в данной ситуации после прохода схидного корпуса. А оно ну, так, таковым и будет, потому как будут маршруты четко контролироваться с вокзала, будут уже не будет прикрываться перевозчик нерегулярностью, он будет регулярным перевозчиком. Будут специально оборудованные машины, а не КАМАЗы, в которых стоят лавочки деревянные, натянутые тентом и рассказаны, что это грузопассажир. То есть мы же действуем не только по этим перевозчикам. У нас поле деятельности очень широкое от социальных, от помощи социальной как детям сира, там вывоз их, там, например, мы ездили кататься на лыжах, стрелять с винтовок, будем бороться с бизнесом нелегальным, игровым. Есть уже жалобы людей, все это аккумулируется, Скажите, пожалуйста, какие у вас есть планы и какие, возможно, надбания в других сферах жизни города и, возможно, области? Да, планов целое, скажем так, очень много планов. Я же говорю, от помощи социальным, социальные проекты там, по детям Сира, по школам, проведение военно-патриотических часов воспитания в учебных заведениях, до борьбы с социальными язвами, такими как продажа наркотиков, это как было в Харькове, вот тоже у них целый проект был, и ребята очень провели огромную работу, с чего мы взяли пример и поняли, ну, у нас же тоже эта проблема остро стоит на самом деле в Сумской области, тоже собирается и аккумулиру аккумулируется информация. Это закрытие, я же еще раз повторю, нелегальных э, бизнеса игрового и так далее. Перевоз, перевозки внутри города, то есть маршрутки, как оно там все Мечки, происходит. Мешки, транспорт. Да, да? конечно. Ну, много очень работы. И все это будет. Дальше спортивные секции открываться и по боксу, и по всему остальному, потому что с чего начинается у молодежи, э, влазят они во всякие не, непонятные и не очень хорошие истории, от безделия, от безделия, от того, что, например, даже у некоторых не хватает финансового для того, чтобы пойти в коммерческие залы. Вот эта проблема остро стояла, мы пытаемся ее решать, открывать залы, э, тренеров к этому всему при, при, приглашать, проводить работу, и пусть ребята приходят, тренируются и занимается чем-то социально необходимым. Ситерки планы, что у вас уже есть Нет, уже есть, есть спортзал. четкое понимание, уже есть спортзал. Да, вот первая тренировка у нас три группы уже молодых людей тренируются по вольной борьбе. Дальше будем открывать залы по по боксу и по вольной борьбе тоже группы набираем. Люди звонят, есть человек, который за это отвечает. Все время расписывается, кому удобно приходят, занимаемся. Мы там сами занимаемся. Личным примером надо все показывать, правильно? Поэтому все ребята со съеденного корпуса, которые в основном все свое свободное время тратят На нашу роботу теж приходимо там і всі займаємося. Я лично теж такі теми цікаві підняті як боротьба з гральним бізнесом і з наркоманією. Я так розумію, у Харкові вже є позитивний досвід, як можна запровадити це і втілити у життя. Правильно? Так. Поділіться, будь ласка, як вийшло, Які у вас є досягнення? Ми в Харкові маємо багато опит. Ми проводимо определенну роботу в детских садах. Мы проводим определенную работу в школах. Например, приходят наши ребята, которые были в АТО, рассказывают о том, как они защищали родину, рассказывают о том, как, там, какие тяготы и лишения службы они несли там, в зоне АТО и так далее, и зачем они пошли, о том, как, что такое доброволец, почему... Самое конечно, Я не справ... Совершенно верно, профилактическая деятельность в высших учебных заведениях мы проводим то же самое. Более того, у нас есть программа, которая согласована с городским советом Харьковским, и они дают свои рекомендации в школах, мы проводим. Сьогодні суми опинилися у топі всеукраїнських новин через нічну перестрілку у спальному районі міста. Але я знаю, що ще кілька днів тому вся Україна говорила про перестрілку у Харкові. Я знаю, що там постраждав один із ваших побратимів. Розкажіть, будь ласка, із перших вуз, що ж там таке відбулося. Ну э, ми маємо багатий опит патрулірування як самостоятельно, так і з, з сотрудниками національної поліції в этот день. Нам поступило сообщение о том, что э, в спальном районе Алексеевка в городе Харькове якобы люди в военной форме, якобы с оружием, якобы при какой-то там, по первому описанию экипировки, находятся в районе, там адрес, по-моему, проспект Победы 77. Э, мы выехали на место, прибыли все наши побратимы, к которым при пришла данная информация. Мы прибыли, прибыли на место, да, действительно обнаружили вооруженных людей, да, действительно при полной экипировке, в масках, в балаклавах. Когда мы попытались выяснить, кто это и что они здесь делают, то есть э -э, ребята с противоположной стороны начали конфликт, в результате чего прогремел выстрел, наш побратим был ранен, э но мы по, по факту голыми руками загнали этих людей в глубь района, они забаррикадировались в детском саду, после чего мы вызвали корд, корд их оттуда достал, идентифицировал, то есть отправил в полицию, что дальше, я пока не знаю, что там дальше с этими людьми, то есть комментировать не могу, так как это уже, знаете, это уже поле деятельности сотрудников правоохранительных органов, вот. И видите, какой возникает вопрос, что в стране много нелегального оружия, ну, то есть э, и с этим нужно что-то делать, как-то бороться. То есть люди напуганы, люди либо с каким-то умыслом везут это оружие из зоны АТО, и в результате страна по подсчетам специалистов наводнилась более 5 миллионов, задумайтесь, более 5 миллионов единицами стрелкового оружия. И тут не указано там всякие взрывоопасные элементы там гранатометы и так далее и тому подобное. Вот мы превращаемся э, в неконтролируемую такую вот, ну, знаете, страну и так далее. То есть, поэтому основная наша деятельность, почему мы туда выехали, направлена на то, чтобы пресекать эти моменты. И там, где не справляется полиция, мы должны указать, вот как гражданские активисты, что вот здесь есть проблема, пожалуйста, обратите на это внимание. Вот на что более направлены наши действия. Ось тема зброї зараз є досить актуальною і в Сумах. І, я думаю, в усій Україні її обговорюють нещодавно у цій же студії з одним із своїх спікерів. Ось він висловлював думку, що в Україні взагалі зараз потрібно легалізувати зброю для того, щоб кожен міг захиститися і відстоювати там правду і боротися за справедливість таким шляхом. Як ви вважаєте, чи потрібна зараз легалізація зброї? Я думаю, що легалізація. Оружие, конечно же, украины нужна, но при учете ряда факторов, это очень серьезный процесс, факторы, которые нужно учитывать, что это, не знаете, не так должно быть, что мы приняли закон и все, поехали, то есть мы покупаем там автоматическое оружие, короткоствольное и так далее и тому подобное, нужно сначала, чтобы подойти к этому законопроекту, нужно сначала решить вопрос о том, как быть с нелегальным оружием. Есть несколько выходов из ситуации. Например, партия Национальный корпус, которую я поддерживаю и главой которой я являюсь с Харьковской области, говорит о том, что э, нужно, например, покупать у населения это оружие, либо придумать процедуру легализации у населения, у населения такого оружия, если же, конечно, оно не было задействовано в ряде правонарушений. То есть вот таким образом я считаю, если подойти к вопросу, то это будет позитивная тенденция. В остальном... Я думаю, що моє суб'єктивне, ми к цьому зараз не готові, але в основной масі я за це. Я вас зрозуміла. Дякую величезне за цікаву розмову і відверті відповіді. Це була програма Доє слово на СТС. Не перемикайте, далі маємо для вас ще багато цікавого.